Друзья, ну раз уж у нас по катушке по жилому району, то соответственно надо и парк, наверное, вам показать. Это к вопросу о том, где играют дети, которые живут в жилых районах. Друзья, вот здесь они гуляют для занятий со своим весом. Там у нас зоны игровые, здесь огромное поле, можно в футбол играть. Вот под этими навесиками можно барбекю устраивать. Ну, традиционно, естественно. Штучки у нас идут для собак, для животных. Травка подстрижена. Вот, кстати, ее не очень хорошо убрали. Видите, уже сено осталось. Все подстрижено. Все красиво. Машина у меня осталась. Я ее не глушил, не закрывал, потому что, в принципе, здесь
ничего не случится, никто оттуда ничего не возьмет. Я не знаю, насколько вам слышно, не слышно, но везде птички поют. Вот там уже идет две площадки детских. Трава очень мягкая, и она поливается, потому что вот у меня обувь, она даже чуточку влажная, потому что все это дело поливается. Красота! Вот летом здесь будет еще лучше. Кстати, на деревьях начали уже распускаться первые листочки. Все опадает. Все классно, все красиво. Самолетики. Вот, друзья. Так выглядит парк в американском жилом районе, скажем так. Есть где погулять, я думаю. Я думаю, что есть где детям погулять, поэтому дети здесь не бедолаги. Детям где погулять есть, они могут выйти либо в гости пойти, либо около дома погулять, либо вот прийти в такой парк. Мне кажется, это здорово. Небо наше. Вот что вот это за дерево, я не знаю. По-моему, это каштаны какие-то. Они колючие. Я помню, с детства были у нас тоже каштаны. И они колючие. Не знаю. Друзья, видите вот эти белые деревья? Вы, наверное, заметили, что они здесь есть повсюду. И такой запах стоит классный. Вы не представляете. Абсолютно не пахнет ни дорогами какими-то или еще чем-то. Очень сладкий запах. Это как черемуха получается. А потом начнут цвести вот эти вот деревья с фиолетовыми листиками. Я так понимаю, это какая-то мини-слива. Ну что, друзья, поехали дальше. Будем выезжать. Покажу вам, как отсюда выезжается и как вообще все вот это дело выглядит. Заезд я вам показал. Все, поехали! I'm so happy.